Рамин, дорогие друзья, приветствую вас на своем канале. В сегодняшнем видео я хотел бы обсудить такую аллегорию, как чайник Рассела. Чайник Рассела – аналогия, впервые приведенная английским математиком-философом Бертраном Расселом для опровержения идеи, что бремя доказательства ложности религиозных утверждений лежит на сомневающемся. В 1952 году в статье под названием «Существует ли Бог?», отправленной в редакцию, но так и не опубликованной в журнале Illustrated, Рассел написал: «Многие верующие ведут себя так, словно не догматикам надлежит доказывать общепринятые постулаты, а наоборот, скептикам, обязанным их опровергать. Это, безусловно, не так. Если бы я стал утверждать, что между Землей и Марсом вокруг Солнца по эллиптической орбите вращается фарфоровый чайник, никто не смог бы опровергнуть мое утверждение. Добавь я предусмотрительно, что чайник слишком мал, чтобы обнаружить его даже при помощи самых мощных телескопов. Но заяви я далее, что поскольку мое утверждение невозможно опровергнуть, разумный человек не имеет права сомневаться в его истинности, то мне справедливо указали бы, что я несу чушь. Однако, если бы существование такого чайника утверждалось в древних книгах, а его подлинности твердили каждое воскресенье, а мысль эту вдалбивали с детства в головы школьников, то неверие в его существование казалось бы странным, а сомневающийся достойным внимания психиатра в просвещенную эпоху, а ранее внимание инквизитора. Питер Эткинс, британский ученый, объясняет идею чайника Рассела тем, что ученые не обязаны доказывать отрицание утверждения, поскольку в соответствии с принципом бритвы Оккама из двух теорий, объясняющих одно и то же, более сложная теория, в которой наряду с прочими присутствуют высшие существа, должна быть отвергнута и должна быть принята более простая теория. Концепция чайника Рассела была позднее экстраполирована в откровенные пародийные религиозные формы, такие как, например, летающий макаронный монстр или невидимый розовый единорог. Спасибо, что просмотрели этот ролик, надеюсь, вам понравилось и вы поставите лайк. Также не забудьте подписаться и поддержать начинающего видеоблогера. Как вы уже догадались, на своем канале я планирую освещать научную тематику, и это будут не заезженные ролики про того же кота Шрёдингера, о котором уже знают все. Я постараюсь сделать действительно качественный контент. Спасибо за внимание еще раз, подписывайтесь на канал и ставьте лайки.